Сгорает прошлогодняя трава, и с дымом улетает в небо. Давно пора уже и мне бы сжечь некоторые мысли и слова, которые теперь не актуальны, но тем не менее по-прежнему сильны. Мы возвращаемся с войны, с победой, но уставшие морально. И потому пора бросать в костер орудие победы поражений. Нас спас однажды их жестокий гений. Но нынче как бы и самих не стер в аморфный порошок с названием «Норма», слепой к рассвету и глухой к весне. Такая перспектива не по мне, раз уж контакт с обыденностью порван. Теперь уже пришла пора сжигать то, что опорой верно прослужило. Спасибо, прошлое, за то, что было. За бури в чашке и за счастье гладь. Исходит дымом пламя. В тишине звучит глиссанда соловиной трели. В душе надежда и мечта запели, очищенные от сует в огне.